Наша глубокая глотка выступает в парламенте, предлагает запрет на водку, дальнейшее сами знаете. Принимает сухой закон, развивается черный рынок. Я сажусь в купейный вагон, уезжаю на Украину. Через месяц под Заколенцем отправляю потоки фур. У меня панибрат с чеченцем, ежегодный в Монако тур. Госпожа глубокая глотка, господин возмущенный хер, запретите путем коротким белый лифчик чужой размер. Я чел ночью 3 года зверем, у меня другая семья. Я вообще никому не верю, контрабанда галиматья. Подрастают вторые дети, я влюбляюсь и там, и тут. Счастлив только при переезде, передышкой на 5 минут.